Андрюша не боится, потому что Саша тоже не боялся. Проходите, пожалуйста. Саша, ты можешь здесь пересаживаться? Можешь? На нашего плана. Так, поскольку мы уже выросли аж до пяти месяцев, у нас сегодня третий заключительный укол, который от дифтерии, покрыша столбняка, от полимиолита и гемофильной инфекции. Так? Вот. Значит, на самом деле... Следующий визит у вас уже аж в год будет вакцинация, которая будет отходить к и Паратин. Так, ну что, сейчас мы осмотрим Андрюшу, да? проверим все его. Ах, ты молодец, ты не боишься, ты улыбаешься, молодец. Вот проверим и сделаем потом сам Шло время пожить сюда ты будешь помогать да саша ты будешь тоже помогать были ли реакции на прививки которые мы делали в 3-4 месяца все, было хорошо. Может, температура у нас не поднималась, поведение как-то менялось его? Нет. Нет, все было хорошо. Молодец, молодец. Благодаря зато этим уколам он получит надежную защиту. Вы пока не издеваетесь спокойненько. Я сейчас возьму вакцину в холодильник. В мире используются единые, поэтому мы абсолютно доверяем. Значит, для того, чтобы сделать укол, мы должны соединить для этого используем стерильную салфетку после будет наклеен пласты ребенку на место укола и таким который вы должны будете снять через 20 минут после прививочки так. Вакцина готовится непосредственно перед введением, соединяется. Полы делаются в переднюю часть бедра. А ну-ка покажи, покажи Андрюшеньке. Покажи, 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 покажи. Ручку Сюда. придержим немножко, ручку. Как видите. Вакцина без Ну герой, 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 герой. Заклеиваем стерильным пластырем, whatever. чтобы не протирать спиртом. <паний> который вы снимете через 20 минут. Он молодец. Он знает. Он знает, что это его защитит от болезни, от сложных болезней, от а которых гораздо проще привиться, чем ими болеть. Поэтому ребенок сознательно принимает вакцинацию. Молодец! Значит, вы должны будете снять пластырь через 20 минут. Вы давно как, как придете, да? Сегодня можно купать, гулять, все как обычно, у -у -у. так как вы это обычно делаете. Андрюша, как, как у тебя дела? Скажи, как дела? Как дела, Заберу? Как ты себя чувствуешь? Хорошо, да? Молодец. Не страшный нам укол, правда? Молодец. Нет? не? боишься. Не боишься, молодец, умница. Хороший мальчик, да? Сейчас мы выдадим документы, Андрюша. Молодец, ты очень хорошо себя вел. Очень хорошо себя вел. Очень хорошо. Умничка. Значит, таким образом он получил первичный вакцинальный комплекс от дифтерии, коклюш-столбняка, полимелита и гемофильной. Значит, следующий у нас вакцинальный визит, когда Андрюша исполнится годик, То есть это седьмого. Апреля он получит защиту, должен получить от кори, краснухи, паротита. Такая вакцина, согласно национального календаря, потом повторяется в 6 лет, Мама, Вот что даст дай ему дай возможность дай дай больше никогда не болеть и дай не дай прививаться дай от этих дай дай После сегодняшней дай. вакцинации от дифтерии, коплиш столбняка и полиомиелита, и инфекция, он получит 18 месяцев. Еще вот такой же комплекс, который создаст защиту аж до 6 лет. И Мама, Мама, как видите, если все делать вовремя и свое время, ну, никакого страха вакцинации, да? вакцинации мама, дай нет, себе, действительно мама. не испытывается. Дадим, дадим, дадим. На себе собачку. Ой, хорошая собачка. Ой, хорошая собачка. Все, значит мы тогда документ вы получите сейчас на референдуме. Вот, и обязательно его... На ну, это самое мы использовали инфанрикс и использовали и использовали хибэрикс. Намокция. Хорошо, документ я вам подготовлю. А я тебе, давай я тебе покажу. Да. Ты вот так, вот так. Не? Не хочу. Не хочешь? Пойдем на батарею. Да. Да? Мы ее починим. Хорошо, хорошо. мы ее полечим. В следующий раз мы ей назначим лечение. да, хорошо. хорошо. Ну а что, идешь еще? Я ещё? хочу стаканчик. Возьми, возьми, возьми. возьми. А где ты потерялся? Хорошо, а да? возьми. Возьми А пойдем я тебе другой пойдем, Пойдем? Пойдемте тебе другой. Пойдем. Мой молодец. Пойдем. Говори, до свидания, Валентина